Из этого видео вы узнаете, что такое маржинальная торговля простыми словами и как начать торговлю с плечом на бирже. Всем привет! Вы на канале Жажда Про. Что такое маржинальная торговля и как это работает? Маржинальная торговля — это взаимодействие инвестора с брокером, при котором первый сможет купить активов больше, чем если бы использовал только свои финансы. Говоря простыми словами, маржинальная торговля — это использование заемных средств брокера с целью увеличить собственный рабочий капитал на бирже. Иначе она называется торговлей с кредитным плечом. Как она работает? Допустим, у вас есть деньги, начальный капитал, на которые можно купить акции в количестве 10 штук. Если брокер обеспечит плечо 2 к 1, средства в двойном размере от начальной суммы, вы сможете приобрести уже 20 акций. Если одобрено плечо 10 к 1, 100 акций. Маржинальная торговля имеет следующие базовые принципы. Торговля осуществляется всегда только чужими активами, акциями, сырьем, валютой. Кредитные средства предоставляются под обеспечение, залог. Обеспечение кредита может быть ликвидным активом. О том, что такое ликвидность, смотрите в одном из наших видео. Итак, основной смысл работы маржинальной торговли. Покупка какого-либо товара на сумму, большую, чем располагаешь, или вообще без расходования своих денег. Можно продать чужой актив и получить прибыль. Понятия маржи и принципы маржинальной торговли. Маржа на фондовом или валютном рынке – это залог, который блокируется брокером на торговом счете трейдера во время открытия сделки. При маржинальной торговле брокер может выдавать кредит как в денежной форме, так и в виде ценных бумаг. Маржу принято выражать в процентах, показывающих, какую долю собственных средств необходимо внести для открытия позиции по тому или иному инструменту. Более подробно про маржу и маржинальность мы уже рассказывали в ролике на канале Жажда Про. Маржинальная торговля дает возможность трейдеру торговать на понижение, входя в короткие позиции в случае прогнозирования снижения цены конкретного инструмента. Рассмотрим принцип открытия короткой позиции на примере акций. Ожидая снижения цены акций компании Tesla, трейдер берет у брокера в кредит акции в количестве 10 штук и реализует их на бирже по текущей цене. После прогнозируемого падения цены он покупает 10 акций по более низкой стоимости. Возвратив их брокеру, трейдер остается в прибыли. Чем ниже упадет цена акций, тем большую прибыль получит трейдер. Выше приведенные операции по сделкам фактически осуществляются намного проще. Технически трейдеру не нужно продавать ценные бумаги и впоследствии покупать их снова. Для этого необходимо лишь дать поручение брокеру на открытие короткой позиции. Если прогноз трейдера окажется верным и цена прогноза снизится, трейдер закроет сделку, зафиксировав прибыль. В противном случае, если цена возрастет, трейдер получит убыток. Подробнее про короткие и длинные позиции на нашем канале есть отдельное видео. Рекомендуем его внимательно посмотреть. Принципы сделок с использованием маржи. Как уже известно, брокер предоставляет трейдеру заем только при наличии на счете собственных средств. Их размер зависит от маржинальных требований. Когда маржинальное требование составляет 50%, трейдеру предоставляется заем, размер которого равен половине стоимости покупаемых инструментов. Собственный депозит трейдера в таком случае выступает гарантом выдаваемого кредита. Размер кредитного плеча показывает соотношение собственных средств трейдера к сумме, доступной для открытия позиции. Например, торговое плечо 1 к 5 предполагает возможность войти в позицию на сумму, которая превышает собственный депозит в 5 раз, а плечо 1 к 10 – в 10. Так, кредитное плечо 1 к 10 соответствует маржинальным требованиям в 10%, а плечо 1 к 2 – 50%. Некоторые дилерские центры предлагают кредитное плечо 1 к 1000, что дает возможность открытия сделки, превышающей собственный капитал аж в 1000 раз. В случае открытой убыточной сделки, когда средства трейдера потеряны, брокер закрывает позицию. Деньги брокера возвращаются ему на счет.
Такое принудительное закрытие позиции называется стоп-аутом. Перед закрытием позиции по стоп-ауту брокер информирует об этом трейдера, предъявляя ему требование пополнить торговый счет – margin call. Благодаря этому у трейдера есть возможность избежать закрытия позиции. Margin call выставляется не в момент полной потери средств со счета, а при достижении определенного лимита. Это дает время и возможность трейдеру пополнить счет и сберечь собственные средства брокеру. Допустимый лимит потерь у разных брокеров различен, но в основном margin call выставляется в тот момент, когда остаток собственных средств на счете составляет 10-30% от первоначальной суммы сделки. В описании под видео вы найдете список проверенных брокеров для маржинальной торговли с высоким кредитным плечом. Плюсы маржинального кредитования. Фондовый рынок широко использует маржинальное кредитование. В этом есть значительные плюсы для инвесторов. Появляется возможность приобретения ценных бумаг под залог активов. Используются новые финансовые инструменты для увеличения доходности. Появляется шанс увеличить прибыль на росте и снижении рынка. Повышается общая эффективность торговли по сравнению с торговлей, основанной только на личном капитале. Риски при маржинальной торговле. Наряду со значительными преимуществами маржинальная торговля имеет крупный недостаток в виде риска для потенциальных инвесторов. Вероятность возникновения рискованной ситуации увеличивается пропорционально сумме кредитного плеча, взятого для совершения сделки. Учитывайте рыночные риски потери денег из-за ценовых колебаний, а также риски по кредитным ставкам, установленным брокером. Отличительной чертой маржинальной торговли есть риск не просто потерять свои накопления, но и оказаться должным брокеру. Инвестировать на различных биржах достаточно просто опытным игрокам, но у начинающих трейдеров, не имеющих крупных сумм, часто возникают трудности. При грамотном управлении капиталом и позициями маржинальная торговля предоставляет широкие возможности к приумножению личного капитала. На нашем канале есть видео о том, как начать торговлю на бирже новичку. Советуем его также посмотреть. Как защитить себя от потенциальных убытков при маржинальной торговле? Первое. Грамотно анализировать рынок и находить точки входа в сделку, при которой вероятность движения против трейдера минимальна. Второе. Ограничивать риски путем выставления стоп-лосса. Это инструмент, который позволяет закрыть позицию с небольшим убытком, если прогноз не оправдался. Такой сценарий лучше потери всех денег. Третье. Тщательно рассчитывать объем входа в сделку с учетом кредитного плеча. Важно оставлять резерв на случай временных просадок. Тогда даже при откате цены счет не будет закрыт принудительно из-за невозможности поддерживать открытые позиции. Подводя итоги, можно сказать, что маржинальная торговля и кредитное плечо – выгодный инструмент в умелых руках. А как считаете вы? Напишите свое мнение в комментариях. Мы подробно рассказали о том, что такое маржинальная торговля с кредитным плечом на бирже простыми словами. Если вам понравилось видео, поддержите лайком и комментарием, а также подписывайтесь на наш канал. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые выпуски.